Практически новый велосипед Stealth 710. Да как практически? Он новый. По покрышкам видно, что он не ездил. Может, буквально пару раз. И в итоге, вот что с колесом получается. По какой причине, я не знаю. Конуса, как можно видеть, растянуты. Колесо болтается. Причем, если сейчас его снять и проверить затяжку от конусов контрагайки будут все затянуты. Как такое получается, мне неизвестно. Ну, в общем, как я и говорил, конуса все затянуты, а здесь вот такая вот история. Подшипник полностью разломанный, все шарики выпали, а сам сепаратор замялся. Кстати, конус он еще более-менее нормальный. С этой стороны ситуация, можно сказать, нормальная. Ну, подшипник я сейчас заменю на именно распределю по 9 шариков. Будет надежнее. Решил я установить здесь именно шариками подшипники наборные. Здесь их 9 шариков. Брал обычную вот такую вот розетку, отвел подшипника и выковыривал шарики, установил. Такую установку я считаю более надежную. И с велосипедом уже больше ничего не будет, так как металлический сепаратор раздавливать просто перестанет. Колесо готово, а люфтов нет. Все крутится, ничего не шуршит, не шумит. В общем, все сделано. Почему такое получается, мне до сих пор неизвестно. Но такая вот проблема на стелсах за сезон встречается довольно часто.